Здравствуйте, это программа «Новости», в студии Саид Ахмадов. Смотрите сейчас. Избранник народов. Рамзан Ахмадович заслужил у чеченского народа большую любовь, большое уважение. В адрес Рамзана Кадырова поступают поздравления со всех уголков страны. Психотропный яд. После того, как мы провели исследование с помощью нашего прибора, в составе его обнаружен мефедрон, ММДА. Что за новый препарат дурманит головы молодых людей и безжалостно губит жизни? Осень предвещает зиму. Идеальный пошив, обширная цветовая гамма и различные красивые модели. Меховая выставка в Гудурмесе. Интересная ценовая политика и качество отечественной продукции. Кадыров принимает многочисленные поздравления с народным избранием. Главу Чеченской Республики поздравили не только друзья, соратники и жители региона. Пожелания в адрес главы поступают со всех уголков России. Многие из них отмечают, что выбор чеченского народа пусть и был прогнозируемый, но единственно верный. Слово Ясмине Гасаевой. Победа Рамзана Кадырова на выборах 18 сентября ни для кого не стала неожиданностью. И в этом нет ничего удивительного. Его предвыборная программа была не на бумаге, а в делах. Превратив регион, лежавший в руинах, в цветущий, развивающийся, привлекательный для гостей и туристов, и самое главное, безопасный субъект Российской Федерации, Кадыров обеспечил себе доверие и уважение чеченского народа. Сегодня мы видим, насколько уверенно наш руководитель Рамзан Ахмадович и на общероссийском политическом поле ведет свою политику, эту уверенность в него вселяет то отношение людей, которое он к себе заслужил, своим поведением, своей жизненной позицией, своей любовью к этой земле, к этим людям. Рамзан Ахмадович заслужил у чеченского народа большую любовь, большое уважение. Поэтому, опираясь на то уважение народа, которое он имеет, он может смело от имени народа вести диалог на любом уровне. ديتن ويروات ودل دولة وباش عن برك لا وباش دل بيها دال غاستم ونور مسكنير دوكاش دان وام داباش داخلنا خليو تشين شيرز واش دان ونور زوديادر يتعام دقن يتعام باندوش دائما دا باش دل بيغيش حلقيتون ومسو ناخشيچن دال دي بركتي ويلقدر عالش ولق باش رمضان. Рамзана Кадырова уже давно знают в мире как защитника интересов страны, опытного политика и хозяйственника. Его жесткая позиция в вопросах национальной безопасности принесли главе Чечни авторитет и влияние далеко за пределами России. Сейчас мы приходим вновь к тому, что к пониманию, значит, что такое личность, за которой идут люди. Это такая роль Рамзана сложно переоценить. И поэтому я думаю, что это такой символ тоже России. Поэтому от его поступков, от его действий многое зависит. Это заслуга, его заслуга, это заслуга его деятельности, заслуга его служения в России. Рамзан Кадыров – это лидер особого склада, особого типа. Он не похож на столь часто распространенный тип менеджера, успешного или неуспешного, который приходит к руководству региона или, может быть, крупной корпорации, добивается того или иного успеха, получает за это вознаграждение и исчезает почти бесследно. Рамзан Кадыров – это человек, который своей личностью аккумулирует творчество, историческое творчество чеченского народа. Чеченский народ в Рамзана Ахмадовича вкладывает свою мечту, свои дерзновенные помыслы. Кадыров для них является инструментом реализации его исторической народной воли. Мне бы хотелось теперь, когда Рамзан Ахмадович вновь глава Чечни, оказаться рядом с ним, пожать ему руку, обнять его, постоять вместе с ним у могилы его великого отца, вместе с ним отправиться в горы и постоять в том месте, где сражалась 6-я
воздушно-десантная рота. Мне бы хотелось взять его автомат Кадырова легендарный, и произвести такой праздничный, радостный салют в честь его избрания, в честь великой России, в честь чудесного, восхитительного чеченского народа, который связал свою судьбу с судьбой моего русского народа. Богословы в один голос утверждают, внимание к религии, условия для исповедания и изучения ислама, который создал Рамзан Кадыров, уже достаточно, чтобы заслужить признание народа. Рамзан дау, канту, Рамзан. Ушау, кает миу, адми халху ушу, Рамзан алумадас, Рамзан алакн зигвату. Орфача казакса асун. Зинчай хоршуе. Намазусин марадусин. Джамаат сададусин. Диркара волшул висол дарша. Бог берти болсин. Нахана мутахвайлхим мутахвайлсин. Ишталде алвайли. Успех деятельности Кадырова в первую очередь в его бесконечной любви к своей родине, в желании сделать свой народ счастливым. Сам Кадыров считает, что высокий результат, достигнутый за последние годы, это заслуга команды. Она эффективная, суперэффективная. Она цельная, она верная. Она, наверное, с точки зрения исторической ретроспективы очень важная для понимание, как можно за столь короткий период, в истории это вообще миг, решить задачи, которые решались десятилетиями. Она очень опытная с точки зрения, там, скажем, вопросов обеспечения безопасности, с точки зрения решения политических задач, которые решаются. Она очень мудрая с точки зрения, там, скажем, внешних связей, и она очень глубокая с точки зрения культурных традиций, веры. Она разная, но она очень интересная. Это команда, которая работает на результат, они просто там, как бы верят во что-то, делает это, скрипя зубами, но в непростое время и в экономическое, и в социальное, и в политическое, а именно вопреки, может быть, даже многим вызовам, доказывает свою эффективность и по многим показателям является образцом для подражания. Для чеченского народа итоги выборов были ожидаемы. Жители признаются, что другого человека никто и представить не мог на посту главы региона. Полон ответственности перед своим народом, и поэтому ни для кого, я думаю, не удивительно, что народ избрал Рамзана Ахматовича Кадырова. Рамзан Ахматович Я рад, что выбрали Рамзана Ахматовича Кадырова президентом Чеченской Республики. Он поддерживает молодежь во всех сферах, помогает строить спорткомплексы, футбольные поля, учебные заведения. Далрайскал, Рамзан, мы с тобой. Он бабуцушин, телочбек, он дас, масааго, хастасу, шепаргац, саачи, атричи, волшо, таксин, эляцек, он тонду. Дал, бятки бойцем бол. إذا وين بقى ناس صندوق قصير تدو يقوم لنا وندع شيء يرتا شيء مخك لازم أوجم قاجم باتش خاغوش يعبي كيدولش قزن قالولش بوصل بولش دينال دولش استقالولش والستقوا يقوم تأخلر وين بقى ناس وندع ويقوم تأهو قويز رمزان عجتا أنا ناس ديك أو ديك يقول هو ديك داو قوما دوش جاي مسنا غزا خاطر وای پاچرم زن اخماتو چارجنا اش جارز بالش بار شابش باخ بیاکنیر گلسوات دا اش شاب گریز خلا اش خاز دبیر زار خارجم گلسوانی نوشم اورمنی دیک چه خیلی رمز اخمات پاچا خارج نوعی دالتی عبرتی Альтернативы нет Рамзану. Чеченская республика хешмет еревечи ват свинхи. Ката ода яхи тенсу. И дала война вайтенову дал рвались. Вы кисак тяга представить собор, вы глава воцак, вы исполняющий обязанности главы
رمضان أحمدوش جاك ويلا دال تنتهي بيرت كي ويلا دال وين ما يشول وزن دال Семья Чуах Масара за Кадырова Рамзана проголосовать и даваться лучше и чё воемахкан ликпачау. Поздравительные письма и слова поддержки главе Чечни с избранием на важный государственный пост приходят с разных уголков страны и зарубежья, начиная от губернаторов и глав соседних субъектов и заканчивая руководителями различных организаций и ведомств. Каждый из них отмечал, что победа на выборах – это отражение доверия жителей республики и пожелали Кадырову эффективной реализации намеченных планов и достижения новых профессиональных вершин. Ясмина Гацаева, Денис Хавхаров. Новости. В сердце Чечни сегодня собрались известные богословы, мюриды и жители разных районов, чтобы отметить успешное завершение многоуровневых выборов и избрание на пост главы Чеченской Республики Рамзана Кадырова. Верующие прочитали мовлид и обратились с мольбой к Всевышнему, прося благодати для Чеченской Республики. После религиозных обрядов присутствующим раздали угощения. ديل قيتم سا وين خلبوش والبقى ورمزان حش بتشح شاغور أقا إذا عالشور ديلي ديوخش يعني بيختير ديلي ديوخش إذا ويقام بريشي ويعالشتر ديلي ديوخش. В столице также состоялись и народные гуляния. На празднике присутствовали и официальные лица, друзья и соратники Рамзана Кадырова. В своей речи Адам Дильмханов отметил неоценимый вклад, внесенный национальным лидером за последние 10 лет в улучшение жизни чеченского народа. بقدني نعوانق ده إيه تنبول جناخ تندقلن شوينا واستيخ وين مجر تغن يقتل خلزام إيه أنشينا وفتو دون الليت خون خليت مير الليت دينت نخش الليت ويبتشع تغن ويخلق وخاجن ويبتشع رمزان حاج حلقة الله وين تان هرشادك خصوصك ويتان لاتشلش ما يدنادك ويمحكادك ويمحكل أرها للخو عديون رسي حلاش حبوسل بخلر سيل دوش نخشي خلر دزل دوش تان برتع بوش نخشي قومو شي تعم دا خارجن شي بتشع خارجن شي كوكل خو خارجن خش تويني عدوي دالا ودينو شعيش مدول ودينو ملدل بيرت كسودولش ويبتشع ويخلق المحكن بيرت كيولش ويقام Люди танцуют и празднуют победу Рамзана Кадырова. Здесь же звезды эстрады исполнили всеми любимые хиты. Ожидается, что в ближайшие дни подобные мероприятия пройдут во всех городах и селах Чечни. Сегодня в избирательной комиссии региона подписали протоколы об итогах голосования 18 сентября. Прошедшие выборы стали для региона самыми масштабными и сложными. А явка, несмотря на это, была рекордной. Напомню, выбирали главу, депутатов Госдумы, регионального парламента и в местных советах. В избиркоме побывала и моя коллега Амина Магомадова. Эти выборы войдут в историю как самые масштабные и сложные. Избиратели в этот день ставили галочки сразу в 6 бюллетенях. При этом, как отметили многие наблюдатели, все прошло на высшем уровне. Не было зарегистрировано ни одного нарушения. И это при рекордной явке избирателей. Избирательная комиссия считала голоса всю ночь. После закрытия участков первые результаты со 100% обработкой касались выборов депутатов Госдумы. Они были опубликованы уже 11 утра следующего дня. Затем итоги выборов главы. И в 21:30 19 сентября результаты досрочных выборов народных избранников местного Заксобрания. По итогам определения результатов выборов, досрочных выборов депутатов парламента Чеченской Республики 4-го созыва 37 мандатов получила партия «Единая Россия», 2 мандата получила Коммунистическая партия Российской Федерации и 2 мандата получила партия «Справедливая Россия». Между тем, сами представители победивших партий отмечают о том, что теперь главная задача для них – оправдать доверие народа. Народ, когда на практике видит вот эти результаты, которые нацелены главным образом на улучшение качества жизни общества, они, соответственно, оценили вот этот результат политической партии России, деятельности имеется то так, и законодательный орган, который в подавляющем своем большинстве состоит из представителей партии «Единая Россия». Выиграно благодаря тому, что за плечами «Единой России», так сказать, стоял
глава Чеченской Республики Рамзан Ахматович Кадыров. И все, что было сделано его командой, это было в копилке «Единой России». Мы постараемся принять максимальное количество законов, которые будут улучшать благосостояние нашего народа, чтобы сделать все возможное, чтобы наша республика стала еще более процветающей, более гостеприимно развитой. Что касается двух партий, это «Справедливая Россия» и КПРФ, они преодолели 5% барьер, позволяющий делегировать своих представителей в парламент. Наша задача, как и всех депутатов, это значит общаться со своими избирателями, вникать в их нужды, проблемы, если требуют законодательной базы, чтобы участвовать в разработке законопроектов или изменений вносить в законопроекты и содействовать решению социально-экономических задач республики, которую поставил задачу глава республики Рамзан Ахматович Кадыров. У нас есть так называемая дорожная карта, 25 законов. Это закон о молодых семьях. Мы с вами знаем, насколько это актуально. И мы предлагаем о том, чтобы для молодых семей были созданы все условия, чтобы эти люди могли, соединившись, построить дом. Мы также говорим о бесплатном образовании. Мы сейчас знаем, какая это проблема. Кроме того, по итогам единого дня голосования в Совет депутатов города Грозного также прошли 25 депутатов, подавляющее большинство которых представляет партию «Единая Россия». Команда сложная, и будем дальше стараться во благо народа, чтобы столица наша процветала. Народ за мир и благополучие, и, соответственно, партия «Единая Россия» это однозначно дает нам и мир, и благополучие, потому что это партия народа. Амида Магомадова, Адам Чекуев, Шамиль Эпиев, Ислам Расуев. Новости. Успешное завершение многоуровневых выборов и избрание на пост главы Чечни сегодня отметили и в доме советника Рамзана Кадырова, и вновь избранного депутата Госдумы Адама Делимханова. Здесь собрались известные богословы, мюриды и жители села. В религиозных обрядах приняли участие председатель Совета алимов Республики СКФО Хож Ахмед Хаджи Кадыров и муфти Республики Салах Межиев. Также собравшиеся совершили обряд зикр Исага. В своих молитвах верующие многократно восхваляли Всевышнего и просили милости для всего чеченского народа. В дом Адама Делимханова приехал и Рамзан Кадыров. عندهاش شيء عال شو خلق دحسد عدل رينه حي عال شو خلق دعوات رينه هي تميل وجدال أصدق وجهها ويله وامين هرا ويخبينا خارجهم ديل أمس بيبات داتي هبيرتي هرتغن وين برش بالقثية تم وزي سيله والحل ديله شغل ديل يلش ديل سلام قوض يحدابه عن شخيل بو خلق الخلقية إن شاء الله رحمن دار مولا وين برش تعخيل بوهن تكون حكورتي دعوالا سلام شنتي تعال ما قال دالا سلام وزي سيل خول دال شا ديل دعين ديل يلشن دعين ديل سلام خلق دعين حبيئن وديل حما تخنصحبات شخيل عشو أسلان هو مهتح دين إمام مخا وزي دال وايت تكون دين توليها موحد توليها خلق توليها خو الدنيا شمال دو شغل نوشي قام دو زيتها نوشي سيل الله قايتيها نوشي ملش بو قايتيها إدالي يلشي إدالي سلم خلصن هاي أستاذ برك أولى شريس خليلهم دال تخون عال شوية دال تخون واغويل. Собравшиеся в своих выступлениях отметили, что чеченский народ своим выбором в очередной раз доказал, что путь, когда-то начатый первым президентом Чечни Ахматом Хаджи Кадыровым, и который сегодня продолжает Рамзан Кадыров, является единственно правильным. حدوخ دو خارجمش باش تعمد خلقنا حلق وش ولا تعمد خارجه خارج طبعا وين خلبوش خارج موجيتنا كودو إذا ودو حل البتش عامد حاج ده الغزو قبل دول تني زخيلنا شوينا وستي
سؤال بيقن بولني إز بوسو بدينتي بيامر سنتي نقطة غلقتي عادتي مصو آور نيس خلر شولاتم بولش مصو آور تتاح بيرتكي خلر ويخلقن ويقاني ويتقو شول تحية إز قيمش بولش إرسي داخر دوش خلر إز هو بيلقل داخنق ويتخن بولش خارجمو وين خارجم بزيبو وين إلار ميبو دال مقلع وين إلار بيربو ويش بتشح رمضان حاج لرويش صوت إدلنك تشاق دوقش ميوقش ميت داخلشي وين إز در ليلور سيل الله يو نجاحسن شو تهيت نغلب ولا حكمش شو أقول ديكنش بلاه شو حول دي كوميرش بلاه شو غوشي دق دولار بوجر شكا دلاه زودر شكا دوتش شو الدنيا نش يقش الخانزان بيركتي يشون سيلا يشون دلات الله كير دوغش ولا الله يلش نضي سلام ماشي خلصن نجاحسن شو تهيت ولا حكمش غونش بلاه شو حول دي بعرم زك بلاه شو دق ديلر زودر شكا دلاه شو دلات الله كير دار وليو دنيا نش ديش شلال تهنا وين يغنزام جينا وين تاق كورت عوج زين زول نيوش أق بيش حول دي شيخول سي تانزي بالا بوش بعرم سلا يلش أق دق بيلر إشت مخلرة زودرش كدلش تهنا ديل إيه تمسا شعرة خيس ديلا تاق دال شيء خلق حج نوخش قوم حج أدم خلق دق شو شو ديل أز دق شو حاشي أجرا دكنج أجرا خلق المصلحة تبيك بيدان ويك بركة تبيك خارش ودال اتسح دال ديق الول دال غادي قبل دال أحمد حاج إذا شنو بيركت يعلها باقنا دريق يقام سنت ها وقتن تهان سمسه ولا كان ولش قان سولا لمسم ولش إيش حدا يحكي دوي تاق كورت يا باتشح يبركت يولش تهان لدي صورت وين قشتو تاق حول دي شابقي شي كوميرشو هو خلق انت ايش دوش بولش دق بولره او شي دولش ودول ديره سون دير بيركتو كورت يا وال باتشح لامسه مرهسه بوسل باولش بوسل بدنيا شا قيقش اولش شاشين دين دولش ديكنا الشكر ده خنبح بوسر ده شي وزلور شاشون دين دولش ديكنا يقي سادهني سدوش عني عير مواتشا بودال وين دال حد الهدول نعمتنا دال دين هدول بيركتنا الشكر ده خنبح بوسر ده خاستم بقى حكيتم حقيق الظهور دوش هدول ايمان لويل ام بعضو شين دين دولش ديكن اش بوسر سدا خمسه بح بوسر سدا دال شو قاعدول يديك حيات مهلي عيرواتشا قي لزوش عاس بلور شابو. Помощь регионального фонда продолжает приходить к тем, кому она по-настоящему необходима. На этот раз сразу две семьи Хамурадовых и Умаевых получили возможность пройти иногороднее лечение. Сегодня в республике и за ее пределами тысячи таких семей. Оказавшись в трудной жизненной ситуации, им руку помощи обязательно протягивает фонд Кадырова. Семья Хамурадовых никогда не думала, что столкнется с серьезной болезнью под названием ретинобластом. В 2014 году Милане было всего 2 года, и мама Зулихан заметила, что левый глаз девочки начал косить. Но она и не подозревала, каким последствиям это может привести. После обращения в больницу местные врачи направили девочку в Краснодар. Диагноз – рак сетчатки глаза. Поражение 90%. Малышке пришлось удалить глаз. На беду семьи отозвался региональный общественный фонд. Милан, фонд дайтин ахштун эймайн сирамзанси, хайо больници. Да, маршу до хайоан. Берес хөл айманина да саадөл ахча докух дотундинага. После проведенных операций удалось предотвратить распространение болезни. Есть риск заражения второго глаза. Именно поэтому семья наблюдается в Москве каждые 3 месяца. Благодаря поддержке фонда у семьи есть возможность обеспечивать лечение дочери. Также фонд сегодня помог семье Умаевых. 10-летний Магомед находится на операции в Москве. Это уже 15-я операция в его жизни. Он болеет редкой болезнью грыжи пищеводного отверстия. Также у него двухсторонний тазобедренный вывих. Без поддержки самостоятельно он не может справиться. Ему нужна поддержка все время. Посторонние. Так как он не умеет самостоятельно, не может сам сидеть, не может подняться, ему поддержка нужна всегда рядом. И колено не сгибается, и одна нога короче второй, поэтому передвижение как-то неважное. На данный момент мальчик нуждается в регулярном наблюдении врачей из Москвы и Санкт-Петербурга. Поддержка фонда для этих людей – неоценимый вклад в борьбе за здоровье. Он оказывает помощь тысячам людей, попавшим в тяжелую жизненную ситуацию. И такая поддержка для руководства фонда стала уже доброй традицией. Луиза Баснукаева, Хаважа Мунаев. Новости.
Дюдаисты Эдельвейса почтили память Турпалали Кадырова. Юный дюдаист, именем которого сейчас назван один из лучших спортивных клубов республики, трагически погиб 8 лет назад. Десятки спортсменов во главе с тренерами и президентом клуба Амруди Эдельгириевым прочитали дуа и попросили милости от Всевышнего. Здесь же, на кладбище в Центрое, дюдаисты прочитали Коран. Клуб Эдельвейс посещает могилу Турпалали Кадырова ежегодно перед началом международного турнира его имени. دا زیرت وابل دویلق و بری دیا برد که ویل دلت تو بویلق خان خلیش تون نریو سیگالت بیش برش دورش دیا برد که ویل دال مولاتور پلایلزه وین یو آواز دنیا جامعه متیا دیکش متیا دیکش آور خش آور یا قطریم وقام دیکش آور دوزی دو تور پلایزر خلقو بود مولا. Все для ценителей русского языка. Сегодня в Грозном прошло открытие учебно-методического центра «Родное слово». Это некоммерческое партнерство, которое представляет культурно-просветительские проекты и проводят разного рода конференции, семинары для поддержки и развития русского языка. Более того, чеченские педагоги будут здесь повышать свою квалификацию. На открытии побывали высокопоставленные чиновники региона, а также и мой коллега Хамзат Аюбов. От детских раскрасок до научных энциклопедий здесь представлено практически любое направление литературы, как для взрослых, так и для самых маленьких. Кстати, последних здесь даже сегодня, в день открытия, много пришли вместе со школьными учителями. Когда я училась в Брянском педагогическом институте, у нас было хранилище, вот именно словари там были. И мы часами пропадали именно в этом хранилище, знакомились с этими словарями, много работы проводили именно с этими словарями. Я думаю, что этот центр тоже многое даст. Тут помимо словарей очень интересная, очень разнообразная литература. Некоммерческое партнерство по содействию в поддержке и сохранении русского языка «Родное слово» свои центры имеет во многих регионах страны. Однако такой площадки, как в Грозном, где на одной территории большой книжный магазин и творческое пространство, еще не было. Мы будем обеспечивать наиболее низкие цены. Во-вторых, разнообразие и селекция, отбор. То есть здесь будет представлено самое лучшее. И то, что по-настоящему сегодня актуально в образовании. Особые слова благодарности мне хотелось бы сказать главе республики Рамзану Ахматовичу Кадырову, при поддержке которого это все состоялось. Несколько месяцев назад он посетил форум русского языка, с организаторами которого мы выступали в республике, где ему были представлены издания, которые на сегодняшний день присутствуют в этом центре. И поздравить его с переизбранием на пост главы республики. Учреждение в регионе учебно-методического центра «Родное слово» прошло при поддержке местного министерства образования и науки. На торжественное открытие, кроме профильного министра, приехал и зампредседателя правительства Чечни Муса Ахмадов. Действительно, этот учебно-методический центр принесет, мы надеемся, огромный вклад в деле повышения квалификации образования в нашей республике, тем самым повышение квалификации профессионального уровня наших учителей. Желаем главы республики было, чтобы был открыт такое представительство Чеченской республики. А на самом деле вот здесь мои коллеги тоже скажут, действительно, у нас, к сожалению, наверное, это объяснимо, есть субъективные, объективные причины, не было вот такого представительства. И также сегодня в нашем мероприятии принимают представители издательства просвещений, и как они заявили, что в ближайшее время издательство просвещений тоже здесь откроет свои представительства и в учебно-методических центре. Поэтому я хотел бы, конечно, выразить спасибо издательству «Родное слово» за то, что они откликнулись на нашу просьбу. Мы попытались подойти творчески к этой идее и создать не просто площадку, где со временем, не только сейчас, со временем это все будет развиваться. Конечно же, где не только можно будет купить книги, подготовить детей к школе, но и проводить досуг с пользой, куда можно будет привести своих детей и на разные занятия по языку, по различным дисциплинам. «Родное слово» Чеченской Республики станет единственным учебно-методическим учреждением в Чечне, где будет организовано полноценное пространство для обучения и развития. Кроме предоставления жителям обширной литературы, здесь предлагают различные семинары, конференции, курсы повышения квалификации школьных преподавателей и работа с дошкольными учреждениями. В рамках исполнения протокольных поручений главы Чеченского Рамзана Ахматовича мы вышли на издательство, на просвещение, на издательство «Родное слово», издательство «21 век». И вот сегодня одно из издательств решили здесь
открыть такой учебно-методический центр. Я думаю, что это очень удобно для наших родителей. Последние, скажем, годы в республике происходят очень серьезные изменения в системе образования. И вот мы видим, что есть востребованность художественной литературы, и в том числе словарей, и в том числе методических пособий. После разрезания красной ленты гости осмотрели помещение. Гендиректор партнерства «Родное слово» провел для собравшихся небольшую презентацию представленных книг. В следующие 2 дня в центре будет проходить семинар по географии. Специально для этого в Грозный приехала ведущий специалист известного издательского дома «Астпресс». В наших атласах есть задания. Они дифференцированные, вот можно найти любое задание в этом атласе и уже выполнять его, то есть нет необходимости рабочую тетрадь, например, покупать. Сами понимаете, в условиях экономического кризиса достаточно все дорого, поэтому вот нет необходимости тратить лишние деньги. Отвечают практически всем требованиям. Ну вот, допустим, вот этот атлас 10-11 класс по истории, здесь вся история России налицо с древнейших времен до начала 21 века включительно. Самое продвинутое учебное пособие. Это для нашей республики, для повышения качества образования, это очень большое дело. По инициативе Рамзана Ахматовича этот центр создан, сегодня он открыт, я думаю, он принесет огромную пользу для нашей республики. Пока что в центре будут работать не все отделы. Свою полную мощность «Родное слово» приобретет до конца этого года. Однако уже доступны все книги и развивающая площадка для детей, которая, кстати, уже нашла своих посетителей. В данном центре сосредоточены ряд издательств, где четко направлены на развивающую литературу, на работу с детьми как бы дошкольного возраста, также с учениками. То есть непосредственно в одном месте мы собрали те основные издательства, в которых жители города нашего, да и в целом нуждались. Мы планируем работу с преподавателями, организовывать ряд мероприятий по каждой тематике, прежде всего работать с нашими школами, с вузами. После ухода высоких гостей богатый книжный мир остался в полном распоряжении посетителей. В основном это школьники и учителя, которых интересует практически все. Хамзат Аюбов, Мансур Саев, Дани Хавхаров. Новости. Осознанно губить себе жизнь и здоровье. В республике уже давно ведется жесткий контроль за наркотиками. Строгий запрет также действует и на различные психотропные препараты, так как они среди молодежи пользуются особой популярностью. Когда казалось, что с наркоманией почти покончено, некоторые находят альтернативу и активно его распространяют. Для кого-то это прибыльный бизнес, а для других – погибель. Почему молодежь идет на это осознанно и на что родителям стоит обращать внимание, расскажет Луиза Андиева. В наше время слово «скорость» не всегда означает быструю езду. В России появился новый психотропный препарат с одноименным названием. К сожалению, в группу риска все чаще попадают молодые люди, употребляющие эту вредную для здоровья смесь, состоящую из солей. Этот наркотик убивает человека изнутри. Вырабатывается сильнейшая активная психическая зависимость. Под воздействием активной зависимости человек перестает принимать адекватные решения, теряет способность справляться со своими чувствами и эмоциями. Разум и мышление полностью меняются. В период действия наркотика появляется чувство собственного могущества, силы или сверхспособностей. Спать совершенно невозможно. После одного применения бессонница может длиться до 3 суток, а в периоды марафона до 2 недель. В республике официально зарегистрированы 156 человек с диагнозом токсикомания. Новым препаратам тоже знакомы. Скорость употребляют молодые люди от 18 лет, чаще всего студенты. И если выявить на вид токсикомана сложно, в химико-токсикологической лаборатории можно мгновенно установить присутствующее в анализе наркотическое или психотропное вещество. Производится забор биоматериала человека, привозится, доставляется сюда в лабораторию. Дальше происходит предварительное тестирование вот при помощи таких мини-приборов. В экспертно-криминалистическом центре с точностью до миллиграмма распознают абсолютно все наркотические вещества. В специальной лаборатории при исследовании средства помещают емкость с хлороформом или ментолом для полного его растворения. Затем шприцем вводят эту жидкость в инжектор газового хроматографа. Вот скажите, сейчас вот что отобразилось на экране, что сейчас вот мы видим, что входит в состав этого наркотика? Ну, мы видим, что в состав этого наркотика это пришло в виде кристаллического вещества белого цвета.
После того, как мы провели исследование с помощью нашего прибора, хроматографа, в составе его обнаружен мефедрон, ММДА, это все производные амфетамина, то есть все, что входит в состав этой называемой скорости, называемой СПИД или скоростного наркотика. Родителям нужно знать, если ваш ребенок изменился, присмотритесь к нему. Признаки употребления запрещенных средств таковы: ощущение безмятежности и эйфории, учащение сердечного ритма и повышение кровяного давления, расширение зрачков глаз, излишняя двигательная активность, болтливость, отсутствие чувства голода, нарушение режима сна и бодрствования. Если вовремя обратиться к наркологу, спасти человека можно. Непосредственное лечение этих больных. После лечения им необходима медицинская реабилитация. После медицинской реабилитации им необходима социальная реабилитация и так называемая ресоциализация. Что такое ресоциализация? Это возврат человека обратно в ту среду, социальную среду, в которой мы находимся. Дорога человека, ставшего зависимым от таких психотропных веществ, ведет либо в реабилитационный центр, либо в сумасшедший дом. Выбирать необходимо в пользу себя и своего здоровья. Луиза Андеева, Хамзат Аюбов. Новости. Управление ГИБДД по Чеченской Республике совместно с Министерством транспорта и связи провело акцию «Дети пошли в школу», в рамках которой сотрудники ведомства посетили один из столичных таксопарков. Здесь они пообщались с работниками и раздали специальные наклейки. Главной целью подобного мероприятия – привлечение внимания взрослых к детской безопасности на дорогах. Организаторы рассчитывают, что такие акции не пройдут бесследно и надеются на достижение главной цели – сокращения ДТП на проезжей части с участием детей. Подготовили к этому мероприятию призывы, разные наклейки. Будем клеить эти наклейки на автомашины, чтобы участники дорожного движения видели, что главное – внимание к детям. Осень только началась, но и зима не за горами. В Гудурмесе сегодня прошла выставка меховых изделий под названием «Зимняя сказка». Участники представили более 700 изделий. Главное преимущество отечественной продукции – это доступные цены и высокое качество. В этом убедилась наш корреспондент Хава Адиева. Экономическая стабильность в Чеченской Республике, несмотря на кризисные явления, продолжает привлекать предпринимателей со всей страны и за рубежа. Об этом говорит и количество различных форумов, презентаций и ярмарок, регулярно проходящих в регионе. Очередь за выставкой меховых изделий «Зимняя сказка», которая открылась в Гудурмесе. «Зимняя сказка» не впервые в городе. Мы приехали к своим покупателям, которых решили порадовать новой коллекцией норковых шуб, которые сшили специально для вас кировские мастера. Идеальный пошив, обширная цветовая гамма и различные красивые модели – это гарантия того, что наша шубка вновь будет радовать вас долгие-долгие годы. Размерный ряд от 38 по 68. У нас представлены как классические модели, так и эксклюзивные варианты. В новой коллекции представлено более 700 изделий. Это широкий ассортимент изделий из норки, мутона и нутрии. Помимо шуб в ассортименте имеются дубленки, меховые жилетки из песца и норки, куртки и многое другое. Доступные цены и высокое качество – вот одни из главных преимуществ фабрики «Зимняя сказка». В модельном ряду присутствуют как строгие классические фасоны, так и наряды, способные удовлетворить самый изысканный вкус модниц. Разные. Жемчуг, вокчуна, мелахаз, цвета разные. Все сырье, представленное на выставке, исключительно российского производства. Организаторы выставки пошли навстречу своим покупателям. Всю представленную продукцию можно приобрести в рассрочку или оформить в кредит без предоплаты. Продлится ярмарка до 25 сентября. Хава Адиева, Мансур Саев и Луиза Юнусова. Новости. Ансамбль песни и танца в Нохчо готовится к большим гастролям. В этом году коллективу исполнилось 25 лет. В рамках федеральной программы «С Россией навсегда» ансамбль планирует выступить в ряде российских городов. Сегодня поддержать солистов на их последний предгастрольный концерт приехали родственники, друзья и официальные лица. Первый концерт ансамбля пройдет в Москве в зале Чайковского 27 сентября. Это будет хорошим уроком и хорошей практикой, потому что на этой сцене выступают на самом-то деле очень такие именитые, известные хореографические вокальные ансамбли. И выступал уже и наш Войнах. И сегодня я думаю, что вот наконец-то настала очередь ансамбля Нохчо. Программа насыщенная, очень интересная. Зритель не останется неудовлетворенным. Это для них представит реально очень красочное, яркое событие на сцене. И я думаю, что мы сможем их погрузить за 2 часа и познакомить с нашей культурой.
Концерты также пройдут в Воронеже и Ростове-на-Дону. Хореографические и вокальные постановки, народные танцы. Концертная программа ансамбля «Нохчу» рассчитана на 2 часа. Отмечу, что это первые выступления коллектива на таком уровне. В Казани прошел чемпионат России по автомобильным кольцевым гонкам, в котором приняли участие именитые пилоты со всей страны. Чеченская республика на этом турнире была представлена командой «Ахмат Racing Team». Благодаря успешному выступлению Ислама Барзункаева и Романа Агошкова чеченский коллектив сумел занять 1-е место на общекомандном зачете. Этот триумф является первым в истории представителей нашей республики на автомобильных соревнованиях. Сегодня вечером в аэропорту Грозного победителей встретили друзья, близкие и родственники. Уровень был очень высокий. Это последний этап, и ставки там особенные, потому что есть особенности начисления очков с коэффициентами. В нашем классе в этом этапе участвовали самые лучшие пилоты нашей страны. Это Шишенин, который по итогам все-таки в личном зачете выиграл чемпионат, Володька, Роман, представитель нашей команды, Агошков. Участвовал Раис Миниханов, который показывает хорошее, это была для него родная трасса. Ну, в общем, множество профессиональных пилотов, но я смог с ними побороться. Ну а на этом у нас все. Наши корреспонденты продолжают следить за развитием событий. Оставайтесь с нами.